Привет всем, девочки! Кто меня не знает, меня зовут Татьяна Железняк, наставник по здоровью и красоте. И сегодня мы про здоровье. А здоровье– это красота. Да. Сегодня я хочу наше время посвятить, наши полчаса субботние, осень, да, простудные заболевания. Ну и вообще, как бы это такое, то, что бывает не только осенью. И что делать, когда мы либо уже простыли, либо э, ну, как бы для профилактики. Давайте начнем с точек. Они, ну, точки от насморка. Я их, наверное, только, ну, как бы обозначу, да, чтобы, ну, вы знали, что делать. Я смотрю на вас туда. Чтобы вы знали, что делать, когда только начинаются сопли. Он очень хорошо помогает, когда только начинается, чтобы не развивались. Ну, либо когда уже начались, то убыстряет процесс излечения. Вот. Ну и как бы если не для насморка, то в принципе эти точки, они активные болевые точки, которые помогают э, мозг восстанавливать, да, он становится такой более ясный, более ясно мыслящий. Вот, поэтому делаем все, даже если у вас соплей нет, даже если насморка нет. Первые точки, вот там, где брови начинаются, вот здесь э, вот эта бровная кость, и я с нее спускаюсь. То есть такая, как небольшая ямка, вот, бровная кость, да, вот она такая ярко выраженная. Я с нее спускаюсь и вставляю сюда два сильных пальчика. Я обычно делаю средними, и можно еще вот сверху указательными надавливать. И вот так вот, э, какие, да, такие, как у единорожки, тут рожки растут. В ямку спускаюсь с бровной кости. Мгм. И вот это можно сидя, можно лежа, как угодно. Танюша, привет. Да, девочки, привет, мои дорогие. И вы прям погружаетесь в этот процесс. Да, обычно это гайморовые пазухи здесь проходят. Да, здесь, когда насморк скапливается гной, и потом, да, в виде соплей выходит из носа. Вот, хорошо. И мы сюда вставляем свои два пальчика и хорошо-хорошо вдавливаем, вбуравливаемся, называется это движение. То есть я как два буравчика туда в этот, внутрь лба своего хочу проникнуть. То есть, да, с точки зрения насморка это позволяет. Желательно использовать звездочку. Наша звездочка советская, кругленькая, красненькая, вьетнамская, пальчики в нее и вот сюда. И оно тогда хорошо-хорошо прогревает. Если звездочки нету, значит, тогда представляйте, что из ваших, как вот ощущаете тепло от пальцев, как оно туда внутрь проникает. Такое в виде такого теплого света. Если не насморк, да, то это мы сейчас работаем со своей аджной чакрой, да, такое воздействие на мозг, да, и это тоже стабилизирует его работу, делает его, там, улучшается память, ясномыслие. Появляется такое вот ясномыслие. Хорошо. И сильно-сильно давит, да, вот чтобы прям вот было ну, немножко больно. Хорошо. 1-1,5 минутки. Примерно так мы воздействуем на точку. Дальше точки, уголки глаз и вот на косточку, да, вот косточка в уголках глаз. То есть мы прям давим на кость. И здесь вращаем. Тоже как бы точки от насморка, но тоже там для улучшения зрения расслабляются мышцы вокруг глаз. Мгм. Хорошо. Хорошенечко продавливаем. Этими точками я с самого детства учусь. Меня еще папа их научил делать. У меня папа в Советском Союзе йога занимался.
Вот это вся нетрадиционная медицина, рефлексотерапия, ну вот точки, да, когда мы через точки лечим свой организм. Я так всю жизнь лечилась, на самом деле, от всяких соплей, кашлей, горла. У меня всегда звездочка с собой. Для меня это моя аптечка, это звездочка. Ну и вода, понятно, да, ну воду мы просто, когда мы болеем, много-много пьем воды. Лимончиком можно, с медом можно, да, чтобы вся эта слизь вымывалась из организма. Хорошо. Дальше мы спускаемся от центра глаз вот сюда вниз, примерно на уровне крыльев носа. Да, вот пересечение центра глаза и крыло носа. Вот сюда примерно, да, то есть тоже под вот этой скульной кости, то есть вот как она не прямо вот сюда вниз, да, когда она совсем закончилась, не в ту, а вот здесь тоже гайморовые пазухи, нет, не гайморовые, а вот здесь другие пазухи, тоже здесь скапливается гной и выходит из носа. Ага. И сюда тоже, да, продавливаем. То есть если есть реально насморк, то после, того, как на точки провоздействуете, то раскладывается нос, перестает так сильно течь. Мгм. Вот, кстати, да, когда после ковида теряется обоняние. У меня после ковида обоняние вообще, я не помню, сколько месяцев не было, я вообще не чувствовала запахи. То вот эти точки помогают это все ускорять, ну, процесс восстановления, когда теряете обоняние. Хорошо, хорошо, тогда вдавливайтесь, прям находите самую болевую точку вот в этом районе. Мгм. Рефлексотерапия, ну вот это, да, воздействие на точки, она позволяет затрагивать такие глубинные слои и, ну, и без побочных эффектов. Я просто таблетки вообще, я их даже не то, что я их не пью, я их боюсь пить. Это мой детский страх. Детский страх, который заставил меня искать другие способы лечения. Ну, я всех вот этих побочных эффектов боюсь. Хорошо. И четвертое, да, то есть вот лоб, глазки, под глазками. И четвертая пара. Вот пощупайте здесь клык, от него кость поднимается вверх. И мы вот конец кости, которая от клыка. Примерно это вот в углу под крылышками носа, там, где заканчивается э, клыка кость. И вот спуск с кости, такая как ямочка здесь. Ямочка после спуска с кости клыка. Мгм. Да, то есть больше здесь не вот такое движение, да, какое-то, а это прям точечно, да, то есть мы очень акцентированно давим в эту точку. Небольшие, да, такие вращательные движения. Можно иногда просто даже давить, отпускать, давить, отпускать, давить, отпускать. Либо вот такое вбуравливающее. Ну, прям не так, да, что ты теряешь, ну, не сильные, да, амплитуды, что ты теряешь концентрацию самой точки, а очень точечно, так прям туда, туда, туда. Тоже, да, для восстановления обоняния этой точки хорошо. И от того, чтобы насморк проходил. Дети у меня тоже знают все эти точки. Детей я тоже точками лечу. Они, правда, пищат от звездочки. Вот, кстати, про детей. А, Вот сюда детям звездочку я не использую, потому что, ну, типа, в глазки. Ну, и я себе использую, но там, типа, если немного даже в глаза попадает, но, ну, что там, поплакал, да и все. А дети, ну, в смысле, прослезились глаза и все, а дети начинают пищать. Поэтому детям сюда звездочку не кладите, не используйте. Хорошо. Вот эти четыре пары точки от
от насморка и кашель. Кашель. Вот у меня как раз хорошо видно, да, моя структура тела хорошо позволяет показывать на себе. Ключица, плечевой сустав и вот ямка между плечевым суставом и ключицей. Ямка между плечевым суставом и ключицей. Раз пальчик и второй пальчик симметрично. И вот так с двух сторон, вот в эту ямку я ввинчиваюсь. Я ввинчиваюсь. Это хорошо помогает при различного рода кашлях. Аллергические, простудные, глубокие, да, там, или это трахеолит, или трахеит, или бронхит, или, ну, короче, или там вообще уже глубоко, или это воспаление уже, да, какое-то пошло. То есть вот это будет, ну, прям эм, намного быстрее вас выводить. Ну, плюс, конечно, вода, ну, там диета, которая противовоспалительная. Все вот это сопли, кашель, да, это воспалительные процессы в организме. Противовоспалительная диета– это то, что не поддерживает процессы воспаления в организме. Это каши, овощи, фрукты и много жидкости. Все растительное. Орехи, семечки. Вот когда заболеваете, много воды, растительная еда, понятно, да, там мука и сахар это то, что наоборот провоцирует и создает э, благоприятную среду для этих для воспалительных процессов. Поэтому вот это все убираете. Ну и желательно животный белок тоже, ну вот хотя бы, да, там на 1-2 дня, чтобы организм максимально мог очиститься от воспалительных процессов и слизи. Ну, потом уже можете есть как обычно. То есть это питание такое больше как способ ну, лечения. Хорошо. И вот дай сюда, вот в эти от кашля, и все то, что связано с легкими, да, вот здесь, оно хорошо выводит легкие на затрудненное дыхание, там, если у вас как-то психологически, да, какие-то бывают, не могу вдохнуть, там, типа панических атак, да, которые проявляются в том, что не могу вдохнуть. Вот это позволяет легким дышать более, ну, более свободно, хорошо, выводит из них слизь, очищает. Ну, если конкретно кашель у вас, то минут по 5-3 раза в день. Вот мы сюда воздействуем, и будет хорошо. Хорошо, и растереть грудину. Грудина, вот эта косточка, откуда отходят, э, куда отходят, лучше ну, не через одежду, а прям по коже. Мгм. Растереть до ощущения жара. Хорошо. И дыхание, которое мы его все знаем, но как бы я никогда, ну, не всегда даю акцент про то, что это хорошо при простудных заболеваниях помогает, да, ну, как бы э, на все акценты сделать сложно, поэтому, поскольку сейчас у нас акцент про простудные заболевания, дыхание Капалабхати. Всем известное, когда мы, э, э, да, вот это э, резкие выдохи через нос, живот на вдохе мягко надувается, на выдохе резко внутрь. Вдох мягко надувается, выдох резко внутрь. Именно на выдохе внутрь, да, то есть я как будто своим животиком резкий поток воздуха вывожу через нос. И здесь хорошо, поскольку работает живот, работает диафрагма, дышите. Я порассказываю, да, как это работает. Выглядит вот так. Задействуется диафрагма, а она основная мышца для дыхания. Когда задействуется живот и диафрагма, у нас нижняя часть легких тоже подключается к процессу дыхания. У нас происходит такая мощная вентиляция всей поверхности легких, и это все выводится через нос, да, то есть все дыхательные пути от нижних до верхних.
Особенно это все, если вы чувствуете, что вы заболеваете, да, вот это когда начинают слезиться глаза, течь вот эта водичка из носа, сразу делайте вот этот комплекс, который мы сегодня делаете, и с большой долей вероятностью, что оно просто уйдет. То есть мы вирус, который попал, да, к нам внутрь, мы его через вот это э, вы, ну, выводим из себя. Потому что если не продышаться, он там останется и начнет развиваться, размножаться. Если я продышалась, я его просто, ну, выдохнула. Поэтому это и для профилактики хорошо постоянно, да, вот так продыхиваться, чтобы то, что в нас попало, мы его быстренько из себя, ну, вывентилили. Хорошо, глубокий вдох, глубокий выдох, задержка на выдохе, животик под ребра и полоскаем. Хорошо, когда захотелось вдохнуть, отпустили животик, и после этого плавно медленно вдыхаем, чтобы не было вот такого вот захвата, резкого вот этого перехода, чтобы не было, поэтому сначала живот, потом вдыхаем. И таких 3 раза мы делаем, 3 подхода. Продышались я обычно делаю 54 или 108 раз. Ориентируемся на свои ощущения. До головокружения, до потемнения в глазах себя не доводим. Да, то есть это может быть и 10 раз для вас, если да, первый раз делаете. Ну, хотя бы, да, там пару минут, да, провентилироваться, продышаться. Плечи назад и вниз, макушечка вверх, поровнее. Осаночку держим, из копчика в макушку прямая линия. Можно лежа делать, да, мы часто делаем на коврик легли и дышим лежа. Или если температура, вы в постели лежите, можно это делать в постели. Не обязательно садиться, но желательно, чтобы позвоночник был прямой. Глубокий вдох, глубокий выдох. Задержка на выдохе, живот под ребра полоскаем. Отпустили животик, отпустили еще горло подтягивается, ну, как бы горлышко отпускаем. И после этого глубокий вдох, глубокий выдох. И третья серия, поехали. Дышим третью серию, я еще порассказываю, да, что работа с диафрагмой, она хорошо запускает жидкости, кровь и лимфа. И опять же, да, тоже про вывод всего того, что плохой вирус или бактерия, которая попалась, если кровь медленно течет, эта бактерия приживается и размножается, и болезнь развивается. Если мы продышали, да, кровь, лимфа разогнались, то оно просто его вывела через выделительную систему либо через дыхание, либо через выделительную систему, если он там дальше уже пошел. Все это вывелось из организма и все. Да. Поэтому чем быстрее двигаются ваши жидкости,
активнее, быстрее, да, когда движение, активный образ жизни, тем меньше мы болеем, потому что попадает, выходит, попадает, выходит, попадает, выходит. Хорошо, глубокий вдох, глубокий выдох, задержка на выдохе, живот подтянули, попал. Хорошо. Отпустили животик, отпустили горло, глубокий вдох, восстанавливаем, восстанавливаемся. Хорошо. И немножко еще физических движений, когда, да, чтобы нам по всему телу еще больше разогнать кровь, особенно стопки параллельны друг дружке. Давайте ручками помашем, да, чтобы вот здесь вот грудь, легкие, вот здесь везде все снабдить кровью. Угу. Хорошо. И махи руками. Параллельные стопки, пружинистые колени, стопами отталкиваемся от земли. Угу. Разгоняем, разгоняем кровь, разгоняем кровь, разгоняем кровь. Ага. Другую сторону. Стопки параллельно следим за этим. Мягкие коленочки, да, то есть у нас такое очень мобильное, подвижное тело. Хорошо. Затухаем. И вдох, ручки через сторону вверх. В каждой точке потянулись, вытянулись, поднялись на носочки, легкий наклон в сторону. Протянули бок, хорошо. Да, мы как бы растягиваем свое тело, чтобы наши жидкости могли спокойно, свободно растекаться. Мы их разогнали, и теперь поубирать блоки зажимы из тела, чтобы эта кровь могла и лимфа спокойно течь. И выдох, беспрепятственно, я имею в виду. Спокойно, в смысле беспрепятственно, что им ничего не мешает. На вдохе в другую сторону. Поэтому, когда болеете, вот растяжки, расслабление, это все хорошо. И выдох по центру потянуть. И еще немножко вдох в одну сторону, выдох в центр. И вдох в другую сторону. И выдох в центр. И еще вдох в одну сторону. И выдох в центр. И вдох в другую сторону. И выдох в центр. Ладошки в бедра оттолкнулись. Вытянули позвоночник. Натяжение по задней поверхности ног. Руки, всю длину рук используем для того, чтобы удлинить позвоночник, межпозвоночное пространство. Макушка тянется вдоль земли вперед, копчик вдоль земли назад. И с выдохом ушли. Свободный наклон, голову, шею, плечи отпустили. Живот тянем к бедрам, создавая натяжение по задней поверхности ног. Угу. Заднюю поверхность ног хорошо, хорошо потянуть. И теперь подгибать по очереди правое, левое колено. То есть нам нужно свое тело, ну хотя бы немножко растянуть, освободить, размять, чтобы мышцы стали более такие мягкие, эластичные, не зажатые. И жидкость, кровь, лимфа тогда по всему телу циркулирует свободно, все выводит из организма наружу. Хорошо. Хорошо, отсюда правую ножку увели назад. Покачались вверх-вниз. Легкий, да, мы такой сделаем коротенький комплекс очень. Но в этом комплексе все мышцы тела, все мышцы всего тела получают такую проработку, растяжение, становятся более мягкие, растянуты. Хорошо. Отсюда убрали переднюю ножку назад, горкой.
Вытянулись копчиком назад и вверх. Пятки в землю, заднюю поверхность ног потянуть. Подмышки тянутся к земле или к коленям. Копчик в небо вытягивает. Весь позвоночник. Провисайте в подмышках хорошо. Вдох, планочка, и из нее плавно, медленно опустились вниз. И теперь нам нужно грудь свою растянуть. Правая рука перпендикулярно земле. Не вот так, да, а вот сюда, перпендикулярно. И мы на нее накатываемся. Грудь хорошо, свою грудь растягиваем, раскрываем. И здесь поглубже вдыхаем, поглубже выдыхаем. И здесь поглубже вдыхаем и выдыхаем расслабленное мягкое тело, которому мы позволяем ложиться спиной на землю. Мы как будто хотим лечь спиной на землю. Поэтому вопрос, который часто задают: если я болею, нужно ли заниматься йогой? Нужно. То есть это йога, наоборот, помогает процессу выздоровления, просто без напряжения. Да, то есть мы делаем во время болезни акцент на растяжении и расслаблении, без напряжения. Хорошо, аккуратненько вернулись. Ладошки под плечи, стопы на носки толкнули, таз вверх, горка. Угу. Отсюда снова левую ножку вывели вперед, покачались вверх-вниз. Левая снова та же самая, как и было. Подтянули правую, подгибали колено правое-левое. При этом живот тянется к бедру, к бедрам, создавая натяжение по задней поверхности ног. И отсюда левую ножку увели назад, левая. Теперь другая. Покачались вверх-вниз. Натяжение по стопам. Ну, не по стопам, а по ногам. Заднюю пяточку толкаем назад. Ноги, чтобы растянулись. Передние убрали назад, таз вверх, горка. Вытянуть позвоночник, пятки в землю, копчик в небо, подмышки к коленям, пальцы на руках растопырены. Вдох, планочка. Выдох, плавно, медленно опустились. И вторую ручку. Левая рука перпендикулярно корпусу, и на нее накатились. И здесь подышать, расслабиться. Дышать, расслабиться. Мы как будто хотим спиной прям. Можно вот этой рукой, которая свободная, правая перед нами, даже немножко отталкиваться от земли и помогать вот верхней части корпуса э, накатываться на руку. А то здесь у нас нога такая, как рычаг помогает, да, заваливаться. Таз заваливается. А грудь можно вот либо правой ручкой помогать отталкиваться и усиливать натяжение. Можно эту руку э, правую свободную туда запустить, чтобы она, вес ее помогал тоже заваливаться назад. Ну, в общем, задача максимально верхнюю часть груди, как будто я хочу положить ее спиной на землю, лопатками на землю. Но там рука перпендикулярная корпусу. Хорошо, молодцы. Аккуратненько вернулись. Ага. Ладошки внутрь. Вытянули позвоночник из таза. Хорошо удлинили. И ладошки под плечи, стопы на носки. Толкнули таз вверх. Горка. В горке вытянулись копчиком назад и вверх. Да? То есть это все движение, которое мы делаем сейчас, мы в таком режиме потянуться. Да, вот прям такие, как вот потягушечки, потянуть с удовольствием тело. Копчик назад и в небо, пятки в землю, подмышки толкаем к коленям, голову, шею расслабить. Пальчики на руках растопырены, и мы ними отталкиваемся от земли. Хорошо, отсюда правая ножка вперед. И еще ноги растянуть. И ноги растягиваем.
То есть, ну, такую легкую практику можно делать и когда температура, да, то есть вот, эм, и оно сразу лучше себя чувствовать начинаешь. Хорошо, молодцы, подтянули заднюю ногу и заднюю поверхность ног здесь снова растянуть. Позгибать коленочки, правая и левая. Хорошо, молодцы. И после этого опускаемся тазом и расслабить тело. И сбросили все. Если есть возможность спать, конечно, во время болезни лучше спать. Пить, спать и растягивать, расслаблять тело, точки делать, дыхательные техники, которые позволяют выводить из организма все ненужное, да, вирусы, бактерии, все то, что провоцирует болезнь. И противовоспалительная диета, которая состоит из овощи, фрукты, каши, семечки, орехи, много-много воды, не кипяченой. Сырой. Хорошо. Прижимаем поясничку, шею в пол. Вытянулись ладошками вверх, стопами вниз. Прижали поясницу, шею в пол и замахом поднялись вверх. Хорошо. Молодцы. Вдохнули, руки через стороны вверх и с выдохом. Мы практику закончили. Если вы делаете, да, не со мной, то можно оставаться внизу спать. Спать и выздоравливать. Все, девочки, на этом наша практика закончилась. Я всех благодарю. Желаю всем быть здоровыми. Если есть вопросы, включайте